Так, всем привет! Вы на канале Денис Сухаренко. И мы сегодня, короче, начинаем второй день съемок, потому что вчера нам дождь наломал весь в Париж. У нас ничего не получилось снять. Ходя там ставить где-то кусочек вчерашней съемки. Конечно, погодка для съемок то, что надо. Бодя он довольный. Даже вы смокрый. Цель корч, неинтересно. Сейчас едем, короче, заново снимать. Комисы, там где продают тачки. И будем пытаться найти тачку за 10 тысяч, за две зарплаты в Польше, грубо говоря. И мы уже к первой сейчас подъезжаем. Вот, а где она должна быть, по идее, тут где-то? То да, такие Ямы. Вот, сделайте дороги. дороги роблится. Могли... Да, только, только не там, где надо. Да, мы везде. О, машины уже стоят. Пойдемте, не Тут нашего осмотра. Пойдемо? Да. Сейчас проверим, что там можно купить за десятку. Или вообще ничего не можно купить за десятку. Let's go. Так, что мы имеем? BMW серия Единка. единка по Единка по-польски говорю. Копейка, короче. Что у нас там за год? 2008 год, дизель. 2 литра. 1,9 литра. Ну такая с виду симпатичненькая, 15 тысяч стоит. Это первое, что мы смотрим. Але хороший аппарат, но не Хороший, але... Бам бампер бампер выскочил и все. Короче, что мы имеем? Блять воняет так в машине. Первое, что отталкивается, запах, просто машина долго стоит, закрытые окна, и и в каждой машине, кстати, одинаковый запах. И видно, химчистку делают, понял, и оно потом застаивается, воняет. 15 900. Уже, я... уже нереально купить за две зарплаты. но, но я думаю, хорошая цена. Как BMW, старшей цивисарий, супер. А какой вот, год я говорил? 2008. Ну да, старенько. Такая, как Ми Гольф. Еще 4 года ей 20-ка уже будет. Да, идем дальше посмотрим все что есть рядом будем сразу смотреть citroen c4 36 900 я в шоке такие цены на тачке но мне никогда он не нравился если честно 5 Корч, c4 c4 Корч. C4. О, опель Корса. 17900. Что мы тут имеем? 2012 год. 1,4 объем. На бензине. Без турбины. Да, она вообще, короче, не едет. Не едет. Ну, по кругу целенькая. Рыжиков не видно. А не видно. Есть такие маленькие. И мне кажется, за такие деньги, ну, сильно как-то дорого. Ну, все, супер лайба стоит. <laughs> Шкода. Интересно, что... 8 900. Ну, такую Шкоду можно купить за две зарплаты в Польше. Может, и ездить. еще продают даже. Но... Я Интересно думал, только, кто ее купит. Я думал, она просто так себе стоит. Ее продают, видишь. Там э, сидушки слышишь, Латаша, Вау. Так зато заметь, качество Шкоды, даже не порванные сидушки. Не протертые. И это не чих-фу, я тут воняет. Сидать мы не будем. Я не хочу сидать. Закрываем эти корчи. Так, Kia Seat. 2007 год. 13900. О! Ну все уже можно посмотреть. Такой автомобильчик на каждый день. Покататься можно. По кругу целая На железных дисках. Рыжики типа, по кругу уже все, глянь, под вот такие. Через год они будут вот такие уже или после зимы польской, со сто Без имени, без фамилии, походу, не продается. Бодя, жинки машиной надо? Не. Да О, 8900, вот что можно купить за две зарплаты в Польше. И потом плакать, что такие деньги отдал и имеешь такие корчи. Та ні, ну не плакати для якоїсь дівчини. Такий пижик. Боже, але двері хреблять. І що там всередині? <ріць> Мені кажется, це кладбище машин. Реальне. Які гроші, такі машини. Подожди, я бур'ян витащу. <ріць> капец. Ну, это неинтересно. Может, кому-то кадик интересный, что он стоит у нас 14 900. Вот такие кадик. Я в шоке. Вот такие машины, они красивые. Интересно, сколько стоит. Резервация уже. Зарезервировал кто-то. 33 900. 2 литра дизель. Как ни крути БМВ, красивые машины делают. Реально красивые машины. Да, ты, О, тут ну, ты поспоришь. Брат, посад. 17900. Ну... Все прям интересно мне стало, если честно. Не, ну хорошая машина. Дизель 1.9. АПС, АСР. Электричные шибы. Стеклоподъемники, короче. ESP. Керовница написана велофункцийно. Ну да, богатофункцийно, а я ним? Может когда-то была, нету тут этой. Сюда как посыпь. Фу, бля, как тут воняет, я уже который раз это говорю. Не... Брат, посад. Вот ты посмотри, тут ничего. Ну. А где ж тут э, рули? Даже нету ни одной кнопочки, чтобы громкости добавить на монитор. Так, они написали, что она велофункциональная, а не Да. И опять, поднимая голову вверх, отклеенный потолок, постоянная проблема Volkswagen. И Шкоды, и Ауди. Вечно отклеенный потолок. Подобается? Ну, если бы он был посвежее, то да. А сказать, что он шире гольфа, то вроде не шире по салону, если честно. Может там на пару сантиметров. Я думаю, сзади может там еще места, ну правда же? Давай за это поднимемся. О! Не, ну сзади-то хорошо, я тебе скажу. Ой, Бодя, конечно. Фу. Что, пахнет? Ну, я бы сказал, смердеть. Нет есть Audi A8, но это когда-то был ну, реально хороший аппарат. И вон ну, будет, сколько он стоит. Так, э, давай. Ну, машина стара. Я скажу, тут все дорого, так что э, 18 тысяч. Не угадал. 12 900. Чуешь, 12 900, супер. Вот такие вот аппараты. Но тут, конечно, хоть есть на что посмотреть реально кожаный салон дышать тяжело люк есть Ты глянь подсними просто дерево глянь как раньше красиво делали глянь бомба на автомате кожа рожа круто мне нравится полный привод тут реально полный привод она хорошо едет видишь даже тут такой тут вот у нас 2001. Есть э... мультируль. Мультируль, да. Что у нас? Память сиденья даже есть, прикинь. Ого. Смотри. что Там? Вау. Круто. Илянь, снимай седло. Супер. Прикинь. Тут а. В каком ты кажется, в да? Да, В 2007 году это было лучше, чем... 2001. 2001. 2001, боже. 2001, смотри. 2001. Это заряженная именно. Ее взять именно за такие бабки. Веришь, я в себе взял. Цикаво, на массаже Не, массажа нет. Опа. Ее нам... Да глянь, ну тут реально, ну, качество, глянь. Реально качество. Все мягенько. Короче, мой совет. Кому интересно, Покупайте лучше такую тачку, чем что-то свежее. Она намного приятней, намного функциональней, чем новые машины за 30 тысяч. Что, идем рядом уже? Ну, класс. Сзади дверь закрыть, ну, удобно. Но... Глянь, не гнилая нигде по кругу вообще лак нигде не полез. Слышь, это хороший аппарат. О, тут у нас посад. Давай, снова цена. 30 тысяч? Нет? Нет, 23 тысячи. 24. Идносно. 24 тысячи. Ну, уже есть рыжье, рыжье. Не, ну по салону приятненько выглядит, глянь. Что мы тут имеем? 2012 год, 1.6, дизель. И пробег 409 тысяч. Она уже видела все в этой жизни. Эта машина. 24 тысячи злотых. То они две зарплаты в Польше. Итак, что я понял? Что за две зарплаты ты ничего не купишь. 37 тысяч гольф стоит. Ну, уже посвежее, конечно. О. 14 год, ты прям хороший но ну. и посвежее TSI двигатель такой как у меня на гольфе стоит ну, Не, ну хороший ну, скажи но ну. мне нравится да я сяду будет давай о, ну тут, конечно, поприятнее сидеть, я так скажу. Но пробег... Шу? 120 тысяч? 120 тысяч пробег пишет. Ну, хорошо. Если это ну, правда. Если это правда, да. Это прям хорошая машина, слышишь. Он 37 тысяч стоит. Добре, раздуляюсь раздуляйся, дам дали. Бля, че все ездят тут вот именно какие эти? блядь. но коротконоги. Я коротконоги, я всегда езжу в самом низу. Это другая посадка. О, так когда сидишь, то совсем другая тачка. Ладно. Не будем слюни пускать. Хотя тут нема на что их пускать. Короче, что можно купить? За две зарплаты в Польше. Вот, такие вот сузуки можно купить. Друзья, 10 900. Ну. No. Для кузнечки. Но... Ну, мы же ищем пацанский автомобиль. Для подсадов, а не для девчат. Так. А чтобы купить за две зарплаты пацанский автомобиль, то ты не купишь. Типа что ту Ауди. Сколько Ауди стояло, уже не помню. 12 копейками, да? Вот эту такую Ауди можно купить. Чуть-чуть ее подшаманить. Короче, цены в Польше за последние четыре года выросли так сильно высоко, что просто, ну, деньги обесценились. Наша зарплата обесценилась тут. Сто процентов обесценилась. на любимая машина, мини-купер. До вчерашнего дня. До вчерашнего дня, пока не сел в салон. 35 900. Countryman. Countryman. Yes. Countryman. Nissan Micro. Даже Nissan Micro 30 тысяч стоит. За что? Я не знаю. И на секундочку, на нее нема ничего. У меня пустая, голая. Жесть. О! Там не 200 тебе подвижу. 8400. 400. Крайслер. Крайслер, ну. 8400. Нифига себе. Я еще ни разу в Крайслере, кстати, не сидел. Крайслер, Крузер. Ничего. Ручки, как в этом, в газонах, в зелах были, понял? В москвичах были старые, 412 это раритет. Ого, даже кожа. Даже кожа. Я скажу, там кнопок стикер в самолете. Давите на Только этот самолет не летает. <смех> <смех> Боня, тише. Ноги себе поломаешь. Я же говорю, что это, блядь, газон. Реально. <laughs> Боже. У меня дядька ездил на газоне, на Зилу и на КамАЗе. Ну там вот такие самые рычаг переключения был. Трубка сверху, кругляшка. <laughs> так ты платишь 8400, а маешь себе такого газона? No. <laughs> Дядя Саша, привет. классно. Ну? Но... Дуля. так, за ней тоже. Так. Опа. Ты слышишь? Даже ручки, даже ручки, Бодя, я тебе скажу в натуре, вот такие ручки были в газонах похожие, Бодя, на дверях, чтобы закрывать изнутри. Реально, я тебе говорю. Так, хопа. Я же Тут все-таки деревья. Короче, мы раскрыли тайну, Водя. Красиво был слит из газона, сто процентов. Итак, что мы нашли, короче, за одну зарплату в Польше можно купить за одну Volkswagen Polo. Может, он не такой до конца целый. Мы не будем смотреть, что там под капотом. Он нам не сильно интересно. 2006 год, 1.2 объем, 54 кобылы. Прям можно так быстро ехать на нем, ну. <laughs> Но сам факт в том, что реально можно купить, оказывается. Что-то если поискать, то можно найти. Но не такое большое количество машин, как было раньше. А на 200 мультимедиа, все как положено. Да не запрягать в это чудо техники. Руль петушиный. Боже. Ну вот, самого... Volkswagen, не, Volkswagen. Не делайте такие рули, они неудобные. Должно быть раз, два и вот так три. Тогда руль удобный. А когда вот эти, блядь, четыре палки внутри стоят, оно неудобно для вождения. Реально неудобно. Но за такие бабки, за 6500, тачка на ходу, она проверенная, потому что на, этом, на этой стоянке продают только проверенные машины, те, что поехал. То реально можно купить. С одной зарплаты, а потом последний этот, доедать без соли целый месяц. Зато на тачке. Ничего, ничего, зато за одну зарплату и поехал. Бодя, не не, я ну шо ти. Як ти думаєш, моя плюда обрадувалась, би, щоб я б я її купив? Думаю, ні. Винала б с хати. Сто восемь. Она б сказала так: давай мені гольф, а ти ганяй на телу шпайки, сам. 56 конів і перший стофором. Я би педалі просто на твоїй машині. Короче, останнє, що ми зараз посмотрим, це все. Peugeot 208. Что 45 тысяч? Может, цена встанет, то, что мы можем посмотреть, бо не, не, по бюджету. Вообще не по бюджету. А что у нас тут? Audi. О, 13 900. Такая, как у Грини. И цена хорошая. Но 2006 год, дизель 1,9, 13 900. Так уже. А давай сейчас ради прикола посмотрим, что тут внутри. Что у нас туда? Водя, мы когда поедем в Германию с тобой, заедем на завод с Volkswagen, купим клея хорошего. И скажем, сука, чтоб клеили нормальный потолок. Глянь. Вах, не гоните беса. Реально, ну... Блядь, неужели нельзя сделать нормальный потолок? Заметь, что не сядем в машину, то везде мой и потолок э, трусится. Ну, он тупо отклеенный постоянно, блядь. Ну, а а за... так? Ауди за хорошие гроши, Ну... Не, ну тут, конечно, качественная панелька, мягенькая, глянь, Скажи, это для чего, бы я не шару. Походу, телефон был тут якийсь, или я не знаю. Ну, прямая спецификация какая-то. 2006 год. Дизель. Ну, мы уже говорили, что... Ну, цена 13 900. Это реально... Ну, 13 900, наверное, это три зарплаты, да? Да. Средние такие минимальные зарплаты в Польше, работая на заводе, все три зарплаты. А в долларах это получается сколько? 4, 4, и 4. 3,5 тысячи долларов. половиной тысячи долларов, да. Ну, нормально. Интересно, что у нас сейчас в Украине. Можно купить за половиной тысячи долларов. А 3,5 половиной и ты уже на Audi. Да, кстати, смотрел в этом. В интернете. Ради прикола хотел посмотреть, что можно купить жигу тут в Польше. Реально есть жиги. Бодя потом ставит э, здесь там телефончик и цены на ножи. И вы будете в шоке, сколько они стоят, реально. Я сам был в шоке, сколько они стоят. Так что давайте все эти копейки сюда, в Польшу. Да, надо, <laughs> надо пригонять жиги сюда, короче, тут можно их наверное, за нормальные бабки продавать. Тут есть разные самолеты, но нам не по бюджету. Там уже гольф мой продают, он ходит. <laughs> Трошки. мы еще тут больше походим сейчас в гольф мой продадут короче блядь, мы пешком пойдем на работу кстати нам сейчас еще на работу ехать ну, а что, осталось там гольфа среди продажи машин на золотых дисках конечно а давай сейчас спросим сколько они дадут, дадут за гольф да. за мой давай ради интереса спокойно Может сразу на ту ауди поменяем Подсними вон бумер, какой семерка стоит самолет. Как-то так. Ролик подошел к концу. Подписывайтесь на канал. Всех люблю, целую, обнимаю. Пока.